Сегодня у нас короткий сокращенный день, выскакиваю на линию. Кстати, досмотри этот ролик до конца, и я покажу, сколько у меня удалось заработать за прошлую неделю. А сейчас мы выскакиваем на линию, едем работать. Первый хорошо так на 570 рублей. Вау, так тут еще и бонус 100 рублей. А эти 350 по зеленке. 234, 665 рублей. 384 рубля. Сегодня я поработал часа 3-4, сделал 8 заказов и заработал 2500 рублей. Ну и как обещал, недельный доход за прошлую неделю 140 заказов, 32 700. Подписывайся на меня, я показываю, как в такси можно заработать на крипту, а также все таксерские истории.